Ассаляму алейкум рахматуллахи баракатуху, уважаемые братья и сестры. Сегодня мы с вами рассмотрим дуа, который мы должны говорить, когда чихаем. Бисмилляхи рахмани рахим. Когда мы чихнули, мы должны сказать «Альхамдулилля», то есть «Хвала Аллаху», на что услышавший это должен ему ответить и сказать «Ярхамук Аллах», то есть «Да помилует тебя Аллах», на что чихающий отвечает «Яхдикум Аллаху ва юслих балякум», то есть «Да укажет тебе Аллах правильный путь, и да приведет Он в порядок все твои дела». Но если же чихнула девушка, и она сказала «Альхамдулилля», то ей нужно сказать «Ярхамукилlah», что в переводе означает такой же смысл «Да помилует тебя Аллах». Ассаляму алейкум ва рахматуллахи баракатух.